Так, народ, всем салам. Сегодня я решил заняться полтинником. Съездил на диагностику, короче, по ходовой части, и вот такой список мне составили. Камри не ломается, но список нормальный. Короче, передние опорники опять надо поменять. Я сейчас вот здесь вот вылезет, вот что за фирму я покупал. Я уже не помню, какую фирму покупал, я видео снимал. Вот эта вот фирма, вот ее не берите. Опорники, короче, у меня полетели спустя 3 месяца. Колодки в круг. Салимблоки, продольных рычагов в цапфе. Короче, вот эти салимблоки, которые я менял, вот эти вот в цапфе, которые стоят, их надо опять менять. Ну, это прям болезнь у камеры. 3 месяца, и все, и опять их надо менять. Салимблоки поперечного регулировочного рычага в цапфе. Ну, тоже, короче, салимблоки, который поперечный рычаг в цапфе. Вот это вот салимблок надо менять. И мне здесь не написали, но... Потому что, когда вот так машину трясешь, непонятно. Я, когда езжу, у меня пробивает задняя правая стойка. Поэтому задние стойки я тоже заказал. И что-то, честно сказать, вин-код я больше покупать не хочу, потому что передние я поставил вин-код, на них хоть идет год гарантии, но они все равно, когда холод, они прям простукиваются немножко, нагреваются, потом нормально работают. Не хочу вообще ни в коем случае больше с вин-кодом связываться, никак. Поэтому сейчас постараюсь что-нибудь нормально заказать, что-нибудь Токика, Каяба, что-нибудь такое. Назад хорошие стойки закажу. Потом, если передние начнут простукивать постоянно, я передние стойки тоже поменяю. Ну, короче, нами были приобретены вот такие стойки Visa. Ну, Visa Gold, Visa Auto какие-то. Просто их порекомендовали, хороший Китай сказали. Вот такой фирмы опорники для перед. Ну, уже фирма другая, посмотрим. Подшипники не стал на опорники покупать. Думаю, ну смысл, как бы им 2 месяца ничего не скрипит. И думаю, менять не придется. Масума, салимблоки продольных рычагов. Колодки Кашаяма. Маску для всех портов. Что такое? И салимблоки поперечных рычагов. Тоя фирма, по-моему. Ну, тоже посмотрим, как они себя покажут. Сейчас, короче, загоним, отшаманим машину. И там уже посмотрим, сколько, в общем, у нас вышло вместе с ремонтом. В общем, наше счастье длилось недолго. Поменяли все, мне задние стойки, поменяли все салимблоки, опорники передние, все сделали, но все равно сзади есть какой-то небольшой стук. Съездил я опять на диагностику, ничего не нашли, мы уже сами начали смотреть. Короче, машину все тряханули. Задние опорники себя как-то не очень уверенно ведут. Купила задние опорники, сейчас я покажу, они у меня сзади лежат. И рычаг задний, правый регулировочный, развальный рычаг, тоже как-то он себя так неуверенно ведет, и я тоже его купил. 30 тысяч тенге еще потратил на запчасти. На вечную эту Камри, которая не ломается никогда. Сейчас еду менять опорники задних стоек и рычаг. Сразу будет сейчас вопрос, типа, а что ты сразу не поменял опорники? Я хотел их поменять. Человеку сразу, который мне менял задние стойки, я говорю, ты проверь опорники задние, в каком они состоянии. Он говорит, блин, они в отличном состоянии, то есть их менять не стоит. Как он мне сказал. Он и сегодня это же говорил мне, но я как-то, честно сказать, что-то не доверяю прям этим опорникам, они мне не понравилось. Сзади что-то неприятно, прям брякает, такие звуки неприятные, я вот не знаю, уже вот все проверили, ну, все нормально. И вот последнее, что вот мне прям не нравится по ходовке, это задние опорники и задний этот правый рычаг. Вот, кстати, этот рычаг лежит сзади. Сейчас я остановлюсь, сниму, покажу, что за запчасти я купил. Короче, вот такой задний рычаг в сборе, правый. И вот этой фирмы задние опорники. Носите. Тайвань. Говорят, хорошие. Вот. Просто передние поставил опорники именно этой фирмы. Поэтому задние тоже решил этой фирмы найти. Вот так он идет. Опорник в сборе с пыльником. Все вместе. 30 тысяч тенге. Это типа 10 и рычаг 10 тысяч. Как-то так. Сейчас соберем, дальше посмотрим, будет результат или нет. Неприятно прям что-то сзади брякает, я не могу понять, что это. Уже никто не может понять, что это. Короче, после замены опорников и этого правого регулировочного рычага ничего абсолютно не изменилось. Вообще ничего. То есть вот так же сзади что-то стучало. Там дальше я уже не стал снимать, как бы просто не было настроения. Настроение пропало из-за того, что, блин, не можем найти, что стучит. Елки-палки, вроде бы не глупые люди, а не можем найти, что стучит. Мы просто вытаскиваем заднее сиденье, садим туда 2 механиков, и они едут, щупают, короче, откуда идет стук. В конце концов, пришли к тому мнению, что все-таки простукивают новые стойки, вот, которые я Visa Gold покупал, что они новые стойки простукивают. Я, короче, психанул, поехал в магазине договорился, где я их покупал, говорю, давайте мне Каябу, короче, есть. Ну, Каяба будет стоить, одна стойка 51 или 52 тысячи тенге, то есть 2 стойки 100 тысяч.
Ну, там 100 с копейками выходит. 100 тысяч тенге, 2 стойки только назад. Я думал, раз уже начал нормальные стойки ставить, сразу и на перед поставлю. На перед я договорился Токика, тоже 100 тысяч передней стойки, как мне по телефону сказали. Либо Токика, либо Каяба буду ставить. Все-таки, как я изначально хотел, блин, вот не слушал бы никого, изначально бы их поставил, и все. Я никогда не ставил плохие запчасти на свою машину, всегда старался что-то хорошее поставить. Ну вот, послушал советчиков разных, и вот поставил Китай на перед долбанный вин-код, назад эти вот Visa Gold. Теперь, как бы, ну, скупо платить дважды, ну, повезло, я могу, как бы, и передний вин-код, который я давно ставил, я их верну все-таки и поставлю наперед либо Токика, либо Каяба. И задний, вот, который все-таки, которым всего лишь несколько дней было, ну, уже, получается, неделя. Их тоже я верну и поставлю назад нормальные Каяба. Но это еще не все. Договорился я с механиком на понедельник, а сегодня у нас воскресенье, то есть завтра уже я к нему заеду. Но буквально вчера, утром, выходя из дома, подходя к машине, я увидел вот такую вот картину. Я, блин, когда-нибудь это видео закончу с неломающейся Toyota Camry. Вот, видно? Потеки антифриза. Да елки-палки. Сейчас поедем посмотрим, что это. Вечная Toyota Camry. Вот, побежал радиатор. Ну и с патрубка что-то греет. А ты что, левая рука? Прикинь. Ну вот и настал наконец этот понедельник, когда я буду заниматься своим автомобилем. Сейчас, в общем, еду до мастера, сейчас мы будем снимать стойки, снимать мой радиатор. Если, в принципе, со стойками все понятно, ну, как бы я их верну, доплачу и куплю себе хороший, ну, Каяба, либо Токика, реально хорошие стойки возьму себе, да и все. С радиатором чуть другая ситуация. Я что-то так вот посидел, подумал, все-таки он родной, заводской радиатор, он прошел 169 тысяч километров, он мне прошел, оказывается, судя по пробегу автомобиля. И я так, в принципе, сам думаю, и мне много кто рекомендовал, лучше его, говорит, восстанови, лучше его почини, чем ставить китайский фольгу, лучше вот это отдать, потому что так как он бежит именно со стыков, можно его сделать и ездить еще столько же. Поэтому сейчас попробуем снять его, посмотреть, нам мастер что скажет, если он восстановит, то мы будем восстанавливать, если нет, ну, будем покупать новый. Как-то так, смотрите. Да, радиатор действительно стоял родной, так что будем стараться его починить. Получится, нет, будем покупать новый. Короче, отвезли радиатор, вот сняли 4 стойки. Сейчас от радиатора отвезли, короче, уже. Вот они, стойки. Задняя вот такая вот Visa Gold, не покупайте. Передний вин-код. Ну, тоже... Нет, тоже не советую. Не знаешь что? Вот эти вин-код, короче, эти, они минут 15 стучат, потом нормально. Ну, стойки отстой, честно скажу. Сейчас будем нормальные стойки менять. Хорошо договорился, хоть могу их вернуть. Давай тряпкой. Все, приобрели, короче, стоечки. Передний Токика, задний Каяба. Обошлись они, задние 100 тысяч, передние 80 тысяч. Да, тенге, вот так вот. Сейчас будем прокачивать их и установим. Короче, переуплотнили наш старый радиатор. Ну, разобрали, передавили, переклеили. Это низ, да? А, да, вот. Сейчас посмотрим, как он будет работать. Ну, ничего не видно, только видно, что вот эти продавленные немножко. На них вмятины, как его давили, и все. А так визуально непонятно, делали мы с ним что-то или нет. Как новый стал. Как новый стал. Да, он такой и был. Ладно, поставим, посмотрим. Короче, прошло уже 3 дня после того, как я заменил стойки, починил радиатор, и сейчас все нормально. То есть сразу после замены задних стоек весь стук ушел. Оказывается, действительно проблема была в этих задних стойках, и... Блин, учитесь на моих ошибках. Действительно, скупо платить дважды. Я никогда не ставил дешевую запчасти. То есть первый раз в жизни, ну, просто посоветовали какой-то Китай, типа хороший. Хороший Китай, как мне сказали. Поставил эти дешевые стойки и, ну, пожалуйста. Ладно, мне повезло, я как бы могу их вернуть. И другие, вот я их вернул, другие стойки взял. Но за замену стоек я заплатил 2 раза. То есть уже деньги потерял. И также передние стойки вин-код. Передние стойки я менял, получается, вообще полгода назад. Даже не полгода, ну чуть меньше. Я видео про это снимал, я летом, короче, их менял, эти стойки. Но у вин-кода есть год гарантии, то есть их любой можешь вернуть. А вот эти задние китайские, на них не было гарантии. И поэтому так просто получилось договориться чисто по-человечески, я их вернул. Передний вин-код тоже, эти стойки более-менее работают, они как стойки, они не очень, честно скажу. Когда мороз, они первые там минут 15-20 езды, они стучат. Потом прокачиваются, более-менее нормально работают. Ну, сами как стойки, они не очень хорошо работают. Как бы я не могу их рекомендовать. Если прям совсем с деньгами напряг, то можете их взять. А если есть возможность купить другие, лучше купите другие.
они сами по себе как стойки, они не очень отрабатывают, если честно. Вот сейчас поставил Токика наперед, назад Каяба, ну сразу прям машина другая стала. То есть действительно разница в стойках есть. Теперь я это понял. По поводу радиатора, 15 тысяч тенге я дал за его переуплотнение. Теперь по поводу радиатора, почему он вообще побежал. То есть, ну, я сначала думал, блин, ну как так, Toyota, ну все-таки 169 тысяч, ну немного это, что побежал радиатор. Оказывается, да, проблема не в самом производителе, а проблема все-таки была в антифризе. Я антифриз не менял, то есть я пригнал эту машину, когда, ну, смотрю, антифриз нормальный, ну, как бы и не мутный, и не сильно светлый, но нормальный рабочий антифриз. Оказывается, ему уже было лет 5 или 6, как я потом узнал. И он просто потерял свои свойства. У нас сейчас морозы идут около 30 градусов. Как бы для нормального антифриза, ну, то есть 30 градусов это не помеха, он еще не замерзает. А этот антифриз уже потерял свои свойства, и, оказывается, минус 20 уже чуть подмерзал. Когда разобрали мой радиатор, увидели, что теплообменник внутри, он чуть прям раздутый такой. Там внизу стоит теплообменник для масла, который из коробки идет. Там, получается, стоит теплообменник для него. Вот этот теплообменник чуть поджатый был. То есть мне тот человек, который ремонтировал радиатор, он сказал, что у тебя там замерзал антифриз. То есть прям чуть раздуто. Вот, пожалуйста, был мороз, антифриз подмерз, потому что он уже потерял свои свойства. Чуть-чуть раздавил нижний бочонок, ну, в разные стороны его расширил. И все, и с тех времен он начал потихонечку у меня подтекать. И с каждым днем, кстати, он бежал все сильнее и сильнее. Как-то так. Радиатор починил, стойки поменял. Теперь по поводу цен. Передние стойки мне обошлись с хорошей скидкой 80 тысяч тенге Токика. Задние Каяба 100 тысяч тенге. Потом задние салимблоки 4 штуки, которые я снимал, 15 тысяч тенге. Передние опорники 12 500 штука, 25 тысяч тенге оба. Задние 20 тысяч тенге опорники, тоже, ну, они были по десятке. И рычаг задний регулировочный, тоже 10 тысяч тенге я за него отдал. За ремонт я копейки там отдавал, делал у друзей, поэтому, ну и как от региона зависит, там у всех свои как бы цены на автосервисах. Короче, в общей сложности спустя сколько? 3 месяца, нет, ну где-то 4 месяца эксплуатации с последнего того, как я делал на машину, я потратил 250 тысяч тенге. Если перевести на доллары, это, грубо говоря, где-то 600-650 долларов я потратил на свою машину. Опять на неломающуюся Toyota. Как-то так. Не могу сказать, что это прям совсем много, но и не мало для той машины, которая, в принципе, не такая уж и старая. Как бы свеженькая все равно машина. И, блин, это же Toyota, как бы она не должна так прям что-то сыпаться сильно. Вот эти вот салимблоки, прям больная тема там, вот, особенно на продольных рычагах. Блин, ну, в общем, как-то так. Вот такие мои вложения за 4 месяца последних эксплуатаций. Вот так вот я туда вложился немножко. Как-то так. Всем пока.